хорошее общение с Иваном Сольем на данный момент. А, он достаточно я влияющий на да. ваш вопрос. Иван Солей, один из первых, распродавал английский спор. Ему все сошло с рук. Он Кожемянскую он все построил, распродавал. Замок Ричарда Клинта продал все, звонил ему и так далее. Иван Солей первый, который начал представлял, что он когда-то сделал транспорт, это не он восстанавливал, это карика восстанавливал, он брал на себя засилью, которые он не делал. Поэтому сегодня, я, как мне сказали, ушел в небра, и слава Богу. Поэтому... Mm -hmm. у него Масса организаций, которые их держат, какие у вас отношения с организацией. Потому что мы уже костяком проверенных людей. Понимаете, я вас не знаю, но уже вижу потенциал очень серьезный, мы готовы общаться и сотрудничать, пока будет результат. Я работала с мужем, мы создавали солидарные подсоюза Украины. Первые профсоюза Украины, независимые в 1998 году, Шейкин, в 89 году мы создали альтернативу альтернативу стамины. и мы боролись в принципе партии мы не создавали мы не создавали профсоюзы поэтому Емец, которого убили и так далее и так далее мы, мы знали все кто с вами кто с вами кто с людей больше да? мне, давайте все оставим я уже тебе получила если я вы не поняла у вас я судился, вы... ездила на суд я знаю что, mm -hmm. что? с вами вот еще кто-то сотрудничает, вот простые люди, которые, вот, которых вы на, на подсадили. Интересно. Вы знаете, я везу не Я, не я везу такую деятельность в Крыму. Но в Крыму сейчас в Ялте, немножко затихла эта деятельность, потому что люди как бы боятся, они... ну, со справками, с этим всем. Поэтому если я приезжаю в Крым, я поднимаю людей, мы работаем <связать> вообще, по большому счету, это одна из мечт. Мы должны обязательно вернуть Крым. А, я... а процедура через что и как? А нам вообще, Крыму нам просто внушать даже запрещают думать об этом, вот этим запретом э, ездить туда отдыхать. А мы так и не Скажите, не пожалуйста, а какую эту тему вы поднимаете? Я была, когда брали в я попросила, чтобы я направилась в Крым, и я была я туда приехала и делала дела. Меня фактически поддержала только свобода. Партия удар, партия удар, они есть, они не поддержали. Партия Бохевщина, они есть, они не поддержали. «Витренко» не поддержали. Поддержала только свобода. Потом мы со свободовцами приехали сюда. И здесь уже фактически с лидерами держали и так далее поэтому все эти партии партия коммунистов сегодня в Крыму она очень сильно набирает обороты поэтому все эти партии сегодня они очень очень, именно Петра Симоненко Петра, но они же разругались вместе с Грач и Симоненко и они разделили свои партии но партия Симоненко сегодня фактически там... 21, по вот этим ценным бумагам. Я вкладываю это зерно. Кому Красно. оно упало, проросло. Спасибо, Слава. Очень хорошо. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к изменению Конституции? Ну, смотря какие статьи они будут менять, они же они только, не все Конституции. Если только... Если только они уберут 14 статью, вот эту, как вы говорите, Ну дело в том, что я... Дело в том, что у меня Управление. Именно 14 пути. Потому что вот эти идет все остальное. Значит, и они хотят это все, если они это поменяют, они и так земельный кодекс так перекрутили сейчас. Поэтому, смотря какие статьи, Конституция у нас. Значит, наибольшая. мы сразу ставим точки на ты. Наш, наш оргкомитет и вообще наша инициатива, конституционный mm -hmm. процесс. Однозначно отстаиваем Конституцию. Ее надо сначала реализовать, а потом думать, а потом что не работает. А потом посмотреть, что не работает, и только после этого менять. А менять то, что никогда мы не пробовали, вообще как оно работает. Конституции меняют. Как она есть одна, так и не меняет. Второе. Содержание децентрализации процесса децентрализации власти. Вы и знаете, что на вот это все эти значит, изменения административно-территориального устройства. Вы поеду. знаете, и нужно, что? нужно еще... Нельзя чтобы... а, а... Я спросила у меня. Вы знаете, я бы задала вопрос о нем, для чего он менял эти районы, mm -hmm. для чего он это все делал, для чего он убирал эти местные советы. Он жив сегодня, и он должен ответить. А я знаю, для чего. И он сегодня сидит правая рука у крючка. Значит, я считаю, сегодняшняя встреча просто колоссального результата, потому что мы вообще ищем людей, которые готовы общаться в кабинетах. Это самый большой, вот когда человек спрашивал, что боится, это бояться личного общения. Конечно. Когда мы заходили... Э свидетели в районную администрацию, вот то, что мы на данный момент имеем возможность свободно здесь встречаться, это все, вот это вот титаническая работа, на встречах, на приемах и доказательства того, что мы здесь есть, мы есть, и мы имеем права, и вы нас лишаете. И вот, вот такая история. Значит, ну что, я надеюсь, идем я дальше. Thank you Там такое. И далее никто не копнул, ну, а когда она была создана, но а. они автоматически, то есть 2001 год это решение э, Киеврада было э, о ПСИ собственности территориальных громад, далее этот вопрос приутик, никто хипиш не поднял, оно прямо умок, потом уже при... Э, при Черновецком опять подняли эти документы, опять взяли, запустили этот механизм сокращения рад и собственности территориальных громад и передали ее в собственность и рад. Вот. Это было сделано при Черновецком. Далее. Никаких там телодвижений не было. Вопрос немножко притушевался, никто не поднял вопрос. А после уже, когда прошел срок подачи исков, угу. это же не в апелляционный суд подает. Три года. Да, ну, прошел этот период, и вот тебе, пожалуйста. Сейчас постою, поднимаются опять эти вопросы, они не обжалованы. И вот тебе застройки, и все, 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 уже другим гам. У нас же законное решение было. От имени кого? -то? От имени собственника, территориальной громады. А когда она была создана, так уже этот последний вопрос, когда она была создана, уже никто не задает. Я, я, не задает. я прошу прощения, Кома вознесения. Я вам расскажу немножко истории, почему все у Кома не получилось его сделать. воевали и не давали строительства. И я предложила людям: давайте поговорим и Комов как председатель и будет с нами здесь петиционировать и отстаивать. И Комов действительно согласился нам помогать, но Америч пришел вопрос э, помогать нам, что делает, э, я прекрасно это поняла, как-то фамилию я забыла. Значит, получается так, да, газете опубликовывают фотографию Комова, еще одного товарища депутата, что якобы мы, избиратели, просим, чтобы они читали, куда и, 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 и. Естественно, э, когда выходит такая статья, и как может кому дальше помогать нам? Они же, ну, в принципе, ну тогда уже пришел Черновецкий, но они уже давали не по 50 тысяч, а давали по 300 тысяч, ну а потом уже не получил Появили. Не пришли к нам, то мы, в принципе, начали здесь делать эти советы самоуправления, создавать громаду. Но для того, чтобы создать громаду, я работала с домовыми комитетами на Русалке. Я не помню, с каждым везде мы сделали конференцию. Да, нам не давали. Нам не давали всячески. И председателя поставили, компания. без построения влада европейцы э, Вы не майдан никто бы не затронул. Аль Дора. Абсолютно. вы было а а а бы майдана. Боли, они а а все. Так он еще при Ну нет. Я не знаю, что я узнала, когда забрал украинский дом, а вот того я шел, ну вот. Знаешь что, дорогая моя? Нет, нет, ну, женщина.